Федор Иванович Тютчев. Весенняя гроза. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром как бы резвятся и играя грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые. Вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный, все вторит весело громам.